Запрошую до центрального мікрофона Наталію Королевську, народного депутата з фракції Бют Батьківщина, лідера Української соціал-демократичної партії. Пані Королевська, прем'єр-міністр Росії Володимир Путін пропонує Європі здворити єдиний енергокомплекс, виключивши Україну як партнера і закликаючи зміцнювати енергетичну безпеку в обхід. Як кажуть, примх чи капризів окремих країн, очевидно, маючи на увазі боротьбу нинішньої влади за перегляд газових домовленостей 2009 року. От якби ви сьогодні були на чолі українського уряду, що б ви запропонували для успішного захисту українських інтересів у цій сфері? Добрий вечір, студія. добрий вечір, телезрителі. Якщо можна, я начну відповіді на перший вопрос передачі. Выдержит ли власть войну на двух фронтах? Вы знаете, я проехала почти всю страну и очень много общаюсь с людьми. И я хочу сказать, вопрос поставить по-другому. А выдержат ли люди власть, которую развезла вой... э, войну на всех фронтах? Думаю, что не выдержат. После обещанного покращения життя и почую кожного, за два года каждый человек в нашей стране стал жить в два раза хуже. В два раза выросли цены. В два раза выросли оплата за квартиру. И в два раза вырос государственный долг. Это то, что придется отдавать нашим детям, детям всей страны. Сегодня Каждый украинец должен 970 долларов по государственным обязательствам страны. И это превышает достижения предыдущих правительств? В два раза. Да? В два раза превышает. То есть тогда-то так не росло? Никогда так не росло. Но я продолжу. Сегодня покрашение життя видно только из окон администрации президента, кабинета министров, радужные перспективы их работы и их перспективы. Сегодня первый день великого поста. Сегодня первый день, когда православные начинают очищение. Очищение себя, очищение в душе. И я уверена, что каждый сегодня задумывался о том, как это время провести в миру с собой. Так вот, сегодня власть продолжила очищение. Сегодня был прочитан приговор Юрию Луценко. Перед этим был арест Юлии Тимошенко. Сейчас активист налогового Майдана Сергей Костаков просит политическое убежище в Чехии. А активиста афганцев Александра Ковалева преследуют в нашей стране. Поэтому я считаю, что наш сегодня главный долг и наша главная задача... Это начать очищение страны от этой власти. А если все-таки вернуться ко второму вопросу? Если можно, я закончу себя... первый вопрос. Тут передо мной коллеги по полчаса имели возможность сказать свою точку зрения. Нет, я то, закончу. У вас это никто такой это возможности давай. не отбирает. Прошу. Да, пожалуйста. Вы знаете, Правильно. есть и заслуга этой власти. Заслуга заключается в том что они объединили страну. Раньше Украина была разделена на запад и восток, на синих и оранжевых. Сегодня Украина едина. Я на прошлой неделе была во Львове, и там был митинг предпринимателей. Людей малого и среднего бизнеса, у которых забирают сегодня дело. Пришли те люди, которые лишились работы. Пришла молодежь, у которой нет рабочего места. И в это же время здесь в Киеве шахтеры и инвалиды из Донецка тоже бастовали. Сегодня Львов и Донецк, Валыни и Луганск едины, потому что везде в стране люди стали жить хуже. И сегодня все люди страны поделены, но поделены на власть и людей. И сегодня все люди стоят к этой власти спиной. И и, такой, и такого положения в нашей стране за 20 лет никогда не было. И не вы были знаете, поделены так. Люди. Вот такого положения в нашей стране никогда не было. И Это шанс для нашей страны. Эта власть нам также подарила шанс. Объединившись сегодня, объединив страну, не только поменять эту власть, но и поменять подходы, убрать двойные стандарты изменить план развития страны. И сегодня наша главная задача ⁇ это план новой экономики Украины. План новой Украины, новой страны и новых возможностей. Слава Богу, у нас еще не забрали землю. Слава Богу, у нас сегодня есть работоспособные люди, которые хотят иметь достойное рабочее место. И слава Богу, у нас есть колоссальные возможности. Поэтому сегодня нас задача, как политиков, это в первую очередь завоевать доверие людей, вместе с людьми написать ясный, последовательный план экономических действий, а программу экономическую мы уже подготовили. И в том числе, я наверное, внешней экономики. Я возвращаюсь я к своему вопросу. У нас осталось еще буквально Встречаетесь одна вы с премьер-министром, а в скором будущем, может быть, и не премьер-министром, Владимиром Путиным. В качестве главы украинского правительства. Ну, нынешнего, в нынешних условиях, ваши предложения по... Можно? Да. Да, Показал более эффективной руках, защите украинских интересов. Да. Вот я хочу все-таки дать предложение, как лидер оппозиционной партии, что наша задача сегодня, это первое, отправить в отставку действующее правительство и отправить в отставку Азарова. Второе, это защитить сегодня людей и защитить наших лидеров. Юлию, Юлию, Юлию Тимошенко, Юрия Луценко. Сергея Костакова, наших гражданских активистов. И наша задача всей страны сегодня ⁇ не делить списки. Наша задача сегодня ⁇ это 300 голосов в парламенте. Вот то, что мы весной сегодня посеем, то мы осенью пожнем. И у нас 2012 год ⁇ это шанс для всей страны изменить Украину, изменить наше будущее. И я уверена, что мы воспользуемся этим шансом в этом году, а не будем ждать еще год, два, три, потому что ждать, что с каждые два года наша жизнь будет становиться в два раза хуже, сегодня нет таких возможностей. Да нет, Поэтому ждать, ждать, сегодня пожалуй, не наша надо. задача заключается новый план экономического развития и новая страна. То есть вы, вы не хотите раскрывать на самом деле смысла своих действий, кроме как отправить в отставку нынешнюю власть? А потом секрет. Нет, я с этого и начала, что наша задача это единый план новой экономики. Но не план, программы и предложения, предвыборные обещания. Мы все видели, все слышали. И я как человек, который пришел из бизнеса в политику, знаю, что такое взять кредит. И если ты этот кредит потом не отдашь, ты лишишься всего. А то как в политике, называется ваш этот новый план? То в политике, к сожалению, у нас чаще привыкли брать кредиты доверия, а потом по этим кредитам не рассчитываться. И идти и получать новые кредиты доверия у людей. Поэтому наша задача сегодня, это не кредит доверия брать, не кричать опять «поверьте мне», а сегодня задача быть едиными. И вместе с людьми, то есть мы дадим концепцию этого плана. И сегодня мы проводим по всем областям Украины форумы людей дела, форумы гражданские, где четко те предложения по созданию рабочих мест, по привлечению инвестиций, по расчету справедливых пенсий, по первому рабочему месту, мы четко и ясно излагаем. И те предложения, которые сегодня нам приносят люди, мы их тоже обсуждаем в экспертных кругах и включаем. В том и разница, что у нас должен быть единый экономический план развития, единый вместе с людьми. И если люди будут видеть свой результат, будут ясно понимать дорожную карту, что мы проводим не непопулярные реформы, как любят сегодня говорить, а проводим справедливые реформы, тогда и будет результат. Сегодня либо мы будем все вместе и тогда будем иметь шанс изменений, либо мы и дальше будем делиться на политические силы, на противостояние и разрывать страну. Но... Поэтому шанс сегодня есть объединиться, объединиться над единой программой действий, добившись при этом отставки правительства и добившись получения доверия на 300 голосов в парламенте. Мы о стольких шансах слышали в этой студии. И не только в предыдущих программах, но и в этой программе нам уже рассказывали о шансах. А кое-кто конкретно давал название. «10 шагов навстречу людям», «Украинский прорыв». Да? Вы упомянули, как там, «Услышу каждого», но есть сейчас из лозунг «Защищу каждого». Чем это лучше? Знаете, после того, как каждого услышали, теперь нужно каждого защитить. Поэтому мы действительно сделаем так, чтобы защитить а вот каждого и защититься да. вместе. И конкретно разговор с Путиным может быть? Безусловно, он может быть и он должен быть. И Украина виде? должна иметь справедливую цену на газ. И то, что получили, э, получила Россия, получив Черноморский флот, и мы якобы получили 100-долларовую э, скидку, которую не почувствовал, я уверена, ни один человек в этой студии и ни один человек, который нас видит, то Украина должна уметь договариваться. А результат сегодняшней цены – это проваленные переговоры, которые вел Азаров. И за что, я считаю, он должен пойти в то отставку? Есть это Азаров первый начал, Нет. Да? Давайте не путать одно с другим. Есть газовый контракт, который подписан Юлией Тимошенко. Но в этом контракте не отдавался Черноморский флот, не давались обещания о приходе к власти и изменении цены газа в три раза. Это контракт, который был подписан в тех условиях, в которых стоял вопрос, или замерзнет Украина, замерзнет вся Европа. Или мы сможем выстроить рыночные цены на газ и тем самым продолжим переговоры и продолжим экономическое сотрудничество. Понятно. Александр Булаин. Уважаемая пани Наталья, вот, честно говоря, я солидаризируюсь с Андреем хочу сказать, что вот когда вы выступаете, сегодня, сначала э, предвыборное выступление Арсения Петровича, теперь ваше, вот создается полное как бы дежавю с Майданом, да. Но я задам абсолютно конкретный вопрос в пользу оппозиции. Вот сейчас продекларировал Арсений Петрович, что все 225 мажоритарных округов оппозиции расписаны. Вот вы мне скажите, вы принимали участие лично? и представители вашей партии оппозиционной являются ли, члены, являются ли кандидатами на, на скольких-то мажоритарных округах? И вообще, кто делил эти мажоритарные округа, кроме фронта ЗМИ? Ну, кто еще, и какие еще партии приняли участие в дележе этих 225 округов? В распределении, господин. Распределение. Господа. Спасибо приняли. за вопрос. Это хорошо, что вам уже напоминает это о Майдане, потому что я верю в то, что люди долго терпеть не будут. Вот я верю в то, что э, тот момент, когда каждый возьмет ответственность на себя, и мы все вместе сможем изменить ситуацию, он уже не за горами. И для этого сегодня нужно не бояться, и нужно действовать. И для этого мы сегодня ведем очень тесные переговоры Переговоры с лидерами гражданских движений, и с фермерами, и с чернобыльцами, и с афганцами, и с предпринимателями, с теми людьми, которые эти два года, не имитировали оппозицию, а те, которые были на улицах, на площадях, те, которые защищали свое право и право на будущее в нашей стране. И поэтому я считаю, сегодня главная задача ⁇ это объединение с гражданскими лидерами, с людьми, которых делегируют люди, а не тех, кого напишут политики и распределят, кому где баллотироваться. И наша сегодня задача ⁇ объединившись с людьми, Победите взять 300 голосов в парламенте. То есть все Я думаю, мы в оппозиции разберемся и как э, друг другу помочь, и как друг друга поддержать, и как добиться того, чтобы кардинальные перемены были уже осенью этого года. Мы этот вопрос решим. Владимир Каплиенко, народный депутат, группа реформы майбутнего Шановна пане Наталю, в мене таке питання, яке я хотів задати ще Арсенію Петровичу, але можливо задам вам. Питання наступне: будь-яке демократичне товариство, воно в принципі має два прошарки, щонайменше. Перший прошарок це меншість, другий прошарок це більшість. Притаманно цим е, двом прошаркам е, риса, що вони конкурують між собою. Безумовно, меншість бореться за владу, яка на сьогодні, на, в той час тримається більшістю. Іноді меншість і більшість міняється. Це дов, доволі сильно нагадує нам сучасну Україну, коли влада приходить в опозицію, потім знову приходить влада, і таке інше. Цілком, е, ймовірно, що опозиція несе е, на собі навантаження щодо критики діючої влади. Але хотів би нагадати вам, що минулого року голова Світового банку Роберт Зелик зробив заяву, на мій погляд, доволі шалену заяву. Він заявив, що на світ рухається велика світова криза, як е, руйнівна хвиля. Серед ознак цієї хвилі він назвав цієї кризи. Він назвав декілька факторів. Перший фактор це безробіття, яке йде по е, державам світу, зокрема і серед молоді, про що говорив Сьогодні Орсанті Петрович. Друге це продовольча криза, яка розвертається з серед країн Африці, які прикинулися вже і Європу. Третє спекуляція з е, вуглеводними. Але він назвав таку рису, яка сьогодні в нашій дискусії не торкалася. Це штучні революції, які пройшли близьким сходом. Штучна революція це фактично, в більшості, якщо ми проведемо аналіз серед тих країн, де вона відбулася, має ознаки імплементованої, скажімо так, імплементованого протиріччя між Якраз представниками опозиції та більшості всі держави. Більшості ці держави, куди імплементувалася така штучна революція, були суб'єктами політики не зовнішніх не країн. Пор, Тому до мене є питання. А ви, слухайте, а ви слухайте, а ви пане Наталі. Чи не здається вам, що саме в Україні, коли опозиція закликає до тих чи інших дій проти влади, саме опозиція і є тим провідником, який вводить сюди такі штучні революційні настрої? Оце моє питання досі большое за вопрос. Вот вы знаете, в чем глобальная ошибка власти? Такая вот кардинальная ошибка. Вы до сих пор не можете понять, что не оппозиция сегодня с вами воюет. С вами воюют люди, народ Украины. Сегодня каждый человек в душе ненавидит то, что происходит. Потому что люди не уверены в завтрашнем дне, не уверены в заработной плате, в пенсии. Да не мы с вами воюем. Мы сегодня помогаем людям объединиться и консолидироваться. И то, что мы смогли объединить и гражданских лидеров, и то, что смогли с ними подписать манифест о сотрудничестве, и то, что сделаем все, чтобы именно эти гражданские лидеры, это новые политики, нового качества, пришли сегодня в парламент. И мы вместе с ними мы будем помогать и делать все, чтобы бороться с вами. Но это не революция. Революция это слишком мелко. Мы говорим о том, чтобы 300 голосов. И для того, чтобы кардинальные изменения. Это другое совсем. А вы все хотите какую-то там показать штучную революцию. Не получите вы того, чего вы хотите. Будут кардинальные и глобальные изменения. Наталья Юрьевна, у меня вот такой вопрос. С одной стороны, вы ставите задачу 300 голосов в следующем парламенте, с другой стороны, требуете отставки правительства Азарова сейчас. А скажите, а в данный момент какая, какую разницу, какой смысл менять фамилию премьер-министра? А кого менять? Нет, ну такой смысл в принципе. Спасибо. Нет. Я тунюка, за давайте поменяем. Угу. Вот, пане Погребинский, я вам вы слово даю, да. вы молчите, а когда не надали вы Я считаю, участь. что задача оппозиции, и мы обсуждали этот вопрос на комитете сопротивления диктатуры, э, изменения и отставка правительства, это как первый шаг, показать, что мы можем действующую власть привлечь к ответственности. Мы можем собрать 150 подписей в парламенте. Мы можем поставить премьера за трибуну и потребовать голосования по этому премьеру и по этому Кабмину в парламенте. И после этого напечатать, кто из депутатов проголосовал, а кто из депутатов поддерживает те экономические провокации, экономические кризисы, которые создаются сегодня не извне, как говорил уважаемые, а создаются здесь внутри страны, когда у людей забирают рабочие места, забирают справедливо заработанные им пенсии, когда у людей зараб забирают сегодня льготы. Поэтому я считаю, что нам не нужно ждать и постоянно откладывать на будущее. 150 голосов в парламенте, Азаров на трибуне и 226 голосов в зале. И до свидания. И прошли, проехали, и пришли другие. Я дякую Наталі Корилевській, народному Спасибо депутату большое. із фракції Батьківщина, лідеру ОСДП. Запрошую до центрального мікрофона Володимира Каплієнка, народного депутата із групи реформи заради майбутнього. Пане